Ми зараз поговоримо з Артемом Скарапацьким, речником правого сектору. Вітання так, пане Артемо, вітаємо вас. Ви в ефірі вам вітання від Олени Міченко, нашої журналістки. А тепер про неприємне. Давай, Чернишов, питай. Ну власне, хотілось би про причини зараз дізнатися. Перш за все, блокування і те, що не дали разом з іншими активістами, там і автомайдан, були вільні люди. Чому не дали виїхати п'ятьом беркутівцям з Лук'янівського СІЗО? Ну, потому что, по нашей информации, сегодня под шумок вот этого допроса Януковича могли их отпустить. Потому что мы видим, что за три года с момента начала революционных событий ни один, по большому счету, ни руководитель Беркута, ни среднее звено, ни бойцы Беркута, никто должным счетом не понес наказание. Кто-то уехал, забежал в Москву, кто-то сбежал в Крым, кто-то... А, вот мы ходим на эти заседания, да, они сидят в этих клетках и открыто смеются над родственниками а, погибших на, на Майдане. Кто-то до сих пор служит в новой так называемой полиции. Вот. То есть мы не можем сейчас, допустим, правый сектор да, и другие националистические организации добраться до Януковича, который сидит в Ростове под охраной там, Путина с наворованными у нас с вами миллиардами. Водно, ми можемо діляти та маленька ділоділи так, щоб цю не, не випустили на суботу. Дивіться, я просто хочу зрозуміти. Ну у вас збігається зараз думка з представниками вільних людей? А от я хотів би дізнатися, в принципі, щодо цього допиту самого, як такого, як ви ставитесь чи потрібен він, чи не потрібен. І якщо він потрібен, то чому тоді ну в такий спосіб ви зрозуміли, що його не буде? А якщо не потрібен, то чому раніше було не виступати проти самого? факту этого допыта. Ну, подождите, я же вам только что сказал, что мы выступали не против допроса, мы выступали против того, что сегодня могли освободить убийц Небесной Сотни. Что касается допроса, ну, я сомневаюсь, что э, что-то супер прям новое Инукович может сказать. Это пустая формальность. Можно провести всякие следственные действия и без его какого-то допроса. Потому что сегодняшний его допрос, по большому счету, был бы, скажем таким его триумфом. Он бы сейчас вышел, начал бы рассказывать про кровавую хунту, про то, что там типа убивают мирных людей Донбасса и Луганска и так далее. Ничего нового он бы не сказал. А потом он собирается выйти на пресс-конференцию и рассказать, что вот я же участник процессуальных действий в украинском суде, Посмотрите, как все там у них незаконно происходит и так далее. То есть, по большому-то счету, наверное, допрос все-таки этот не нужен. Вот. А, потому что можно эту верхутню судить и без допроса. Но наша задача, повторюсь, была сегодня не сорвать допрос, не способствовать этому допросу. Наша задача была а, препятствовать освобождению убийц Небесной Сотни. какой план и вам дуже. Сильно. Пожалуйста, вам тоже.